Константин Бальмонт. Снежинка. Светло-пушистая снежинка белая, какая чистая, какая смелая, дорогой бурную легко проносится, Невых лазурную на землю бросится. Лазурь чудесную она покинула, себя безвестную страну не тринула. В лучах блистающих скользит умелая, средь хлопьев тающих сохранно белая. Под ветром веющим дрожит, сметается, на нем лелеющим светло качается. Его качелями она утешена, с его метелями крутится бешено. Но вот кончается дорога дальняя, земли касается звезда кристальная. Но лежит пушистая снежинка белая, какая чистая, какая белая. Иван Алексеевич Бунин. Детство. Чем жарче день, тем сладостней в бору дышать сухим смолистым ароматом. И весело мне было поутру бродить по этим солнечным палатам. Повсюду блеск, повсюду яркий свет, песок как шелк, прильну к сосне корявой. И чувствую, мне только 10 лет, а ствол гигант, тяжелый, величавый. Кора груба, морщиниста, красна, но так тепла, так солнце вся прогрето, и кажется, что пахнет не сосна, а зной и сухость солнечного света. Читает ученица 2 класса, Барковец Ева. Федор Иванович Тютчев. Зима недаром злится. Зима недаром злится. Прошла ее пора. Весна в окно стучится и гонится двора. И все засуетилось, все нудит зиму вон. И жаворонки в небе уж подняли трезвон. Зима еще хлопочет и на весну ворчит, та ей в глазах хохочет и пуще лишь шумит. Взбесилась ведьма злая и снегу захватя, пустила убегая в прекрасное дитя. Весне и горе мало, умылась и в снегу, и лишь румяней стала наперекор врагу.